Нормально, давай палкой подай. А ты попробуй углом. Углом подай. Вот так? Да, да. Еще. 그 길이 버거울 때 네가 있었어. 마치 꿈처럼 그때 알게 된 또 다른 세상. 깨져버렸던 맘의 조각도 너의 숨결에 빛이 되었던. Зацеп тонкий. Можно даже палкой подать. Главное резко, вращение. 남은 내 삶의 그 시간 끝에 난 너 하나만 있으면 돼. 저 별을 쫓아 하늘이 걸어둔 꿈 닿을 때까지여 두 눈이 날 감싸도 그만한 절대로 Замятие шара, замять шар, замять. То есть вы не просто его, а замять, стукнуть. Реверсное движение и давление шара. Если просто сделать, он не может так. А вот продавить.
провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово. Прощай, но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь